Добрый день, уважаемый зритель, с вами доктор Константин. Сегодня тема лекции такая. У человека кашель вызывает непроизвольное мочеотделение. И, конечно же, моча попадает на нижнее белье, либо в нижнее белье. И, конечно, человека ставит это в дурное положение. И человек порой даже не может объяснить, его охватывает немножко дискомфорт, либо панический дискомфорт. Вследствие чего, находясь, допустим, там где-то даже в магазине, в очереди, человек может, скажем так, немножечко себя почувствовать неловко. Давайте сразу определимся, скажем, что Восток дело тонкое, ответим на вопрос. Когда человек кашляет, всегда замечайте, уважаемый зритель, а что же кашляет человека? Бывает, у человека при кашле болит сердце, значит, это кашляет сердце. Бывает у человека при кашле отдает в правое подреберье, у кого-то в левое подреберье. Значит, здесь кашляет поджелудочная либо печень. У кого-то при кашле болят почки, у кого-то поясница, значит, это кашляет поясница либо почки. У кого-то при кашле болит мочевой пузырь, у кого-то болит желудок. Потом помните, уважаемый зритель, не надо слепо смотреть на кашель. Кашель подсказывает, откуда, либо какой орган кашляет. И если вы заметите это, то вы сразу дадите ответ. А какой орган закашлял? В данном случае мы говорим, что закашлял орган мочевого пузыря. И моча непроизвольно, скажем так, что была выброшена в, скажем так, нижнее белье. Что необходимо человеку делать? Ну, вообще-то, если у человека уже состоялась данная болезнь и проявляются вот такие выбросы, скажем так, в нижнее белье мочи, здесь необходима диагностика 12 меридианов. Но также следует помнить, что меридиан легких контролирует мочеполовую систему и очень сильно контролирует, особенно через почки. Также здесь можно сразу сказать человеку, дать такой рецепт, что если человек, мы помним, что мы имеем право брать одну точку около, скажем так, мочевого пузыря, это будет точка ВЦ6, ЦХ, лучше всего ее прогревать при таких симптомах. Ну а данную точку П10 лучше всего тонизировать. Для чего? Для того, чтобы призвать энергию. Энергия пошла по меридиану и навела порядок в данной области. Также следует помнить, что точку ВЦ6 можно длительно прогревать. Она, между прочим, не имеет, скажем так, ограничений в прогревании. Это единственная точка акупунктуры, которую можно прогревать около 2 часов. Но я не об этом. Можно начинать с 10 минут, довести до полчаса. Итак, давайте повторим, что при кашле, который вызывает непроизвольное мочеиспускание, либо выброс мочи, который попадает, скажем так, в нижнее белье, человек тонизирует точку P10 UZ, а точку VC6 CH прогревает, начинает от 10 и доводит до 30 минут. Все задают вопрос, сколько раз в неделю я имею право прогреть точку VC6? 2 раза. В понедельник, допустим, и в четверг. Вот вам, пожалуйста, рецепт. Спасибо за внимание.